Поговорили в раздевалке, это только первый шаг, ни в коем случае нельзя расслабляться, и нужно постараться выжить максимум первого числа в следующей игре. И... Показали характер, молодцы, всех поздравляю. Идем дальше, это, я же говорю, только первая игра, первый шаг, и еще много впереди. Я думаю, будет очень интересная серия. Поздравляю всех болельщиков, огромное спасибо руководству, что в такой тяжелый момент да, для для нас. Они все-таки находят возможность, чтобы болельщики ездили с нами и болели за нас. Огромное спасибо им за это. Поддержка очень помогает. Поздравляю да, с победой ребят. Они молодцы. Если мы посмотрим, да, по первой половине Будивельник забил нам 41 очко. Очень много, из которых я ребятам сказал в перерыве, что позволили забить легкие очки, где Дугат забил легкие очки, Филдс, да, там пару раз потеряли, ничейные мячи тоже упали им в руки, они забили, как бы тут немножко мы были не сфокусированы. И вторую половину Пропустили 25 очков, это в принципе, хороший показатель. Опять расстраивает процент 3 очковых, как бы 29, но да, слабо. И в конце было пару моментов, когда Стас Завадский подобрал два подбора нападения очень важных, да, которые могли, могли сломать эту игру. Это первый шаг, как сказал Слава, ни в коем случае нельзя расслабляться. Нужно успокоиться, остыть, посмотреть видео, сделать анализ и готовиться дальше. Главная тактика, что вам удалось реализовать из того, что вы перед этим матчем, из серии матчей, готовили? Ну, безусловно, готовили, да. Что-то получилось, что-то нет. А что именно, Ну, это уже, да, не могу говорить. Вы удалось выработать такой характер в команде, минус 14, команда все равно не сдается и продолжит выиграть. Знаете, самый важный момент всегда я ребятам говорю, что нужно стоять на правилах. Независимо от того, да, мы проигрывали, начали минус 10. И я ребятам опять же в раздевалке сказал, ребята, продолжаем играть в нашу игру. Все нормально. Надо минимизировать те ошибки, которые были, да, которые я уже сказал, там пару мечей, которые легкие, мы очень легких позволили забить. И продолжать стоять на правилах. И все. И получается, что если ты начинаешь в, на минус 10 паниковать, то это к ничему хорошему не приведет. Если ты начинаешь сбиваться на какие-то поспешные атаки, нелепые атаки, которые не подготовлены. и ты не делаешь то, что ты делаешь на тренировках, это не приведет к результату. Поэтому нужно стоять на правилах и делать свою работу. И стараться максимально выжать момент. Если получается, то, видите, так оно и получилось. Минимизировали все ошибки, выиграли игру. Спасибо. Спасибо большое очень жаль, что начали эту все распоражение, Готовились, были хорошо разобравшие, хорошо подготовившись химику. Знаем хорошо команду, не первый. Раз в этом году. Было много времени подготовиться, но хорошо держались плана две четверти, но потом немного, не знаю, что концентрация попала, перестали играть в свой баскетбол, не знаю, чем это связано, сделаем сбор. Посмотрим, как что, но что, у нас еще ждут игры впереди, это не конец. Будем работать, разберем и готовиться к следующей игре. В принципе, мы придерживались плана на игру и справлялись с этим, проиграли игру в потере концентрации. Мы защищались в конце 3-4 атаки, 2-4 секунды. И в конце потеря концентрации приводила к каким-то легким очкам из-под кольца. Плюс мы в нападении сыграли не тот баскетбол, который планировали, не тот баскетбол, который мы играли первую половину. Если в первой половине было движение мяча, то во второй половине оно уменьшилось. И, скажем так, даже если оно было движение мяча, то недостаточно было агрессии от игроков. Сегодня были два агрессивные два человека, только Дугат и, и Филдс. От остальных мы хотели больше агрессии. К сожалению, с чем это связано, почему не было агрессии. Сберемся. Я думаю, что финал, то есть финал, что мы должны бороться до конца в каждой игре. Я думаю, что ничего страшного не произошло. Игра, серия длится до трех побед, и мы будем делать все возможное, чтобы повести в этой серии в следующей игре, сравнять счет и поехать на выезд. должна была последняя атака, так как Последняя атака, да, на Дуга это было. Дуга должен был ä, принимать решение, он должен был либо обострять, либо, либо, либо атаковать, что в принципе он и сделал, так, залез в кучу баскетбол, мы на него сыграли, и он всю игру показал хорошо, и поэтому на него был в конце акцент сделан, что он должен быть с мячом. Я еще раз скажу, что если в первой половине мы концентрированно играли в защите, выполняли план на игру, то во второй половине мы этот план выполняли, но не хватило каких-то мелочей, потеря концентрации в последних секундах атаки, в последних секундах атаки. Плюс недостаточное движение мяча на периметре, недостаточная агрессия. От... От игроков на площадке. Не от всех была агрессия, скажем так. Ну, не знаю, сегодня Стас Давацкий тоже проводил неплохую игру. Он боролся, подбирал, подбирал мячи. Не забивал. Не забивал, но Анисимов тоже не забивал. Пять очков забил. Он должен, он, у, нас, у нас не хватило очков от других, от других игроков. Я же говорю, что не хватило агрессии. 25 и 16 забили Дугал, Тифилд, Дугат и Филдс. Остальные у нас 6 очков максимум забил Стефанс.